Меня зовут Софья. Мне 8 лет. Я живу в городе Авдеевка. Тут, конечно, чуть-чуть раньше разбомбили. Но тут некоторые дома целые. Мне тут нравится чтобы не оглушила тебя, надо лечь на землю, закрыть уши и кричать. Домой нельзя заходить, потому что туда могут стрельнуть, и там все устройства газовые могут взорваться, и все, квартира разлетится. Можно в подвале за каким-то домом или в подъезде. Мина это когда одно закопано в земле и посыпано травой. Если ты там, например, наступишь, то нельзя дергаться, а то она взорвется. Надо, например, палку приложить, а потом уже отпустить свою ногу и потом уже уйти, оно потом туда взорвется. Моя мечта полететь на море Я там потому что еще ни разу не была, и мне интересно.